скинуться на конечном контроле в безлюдном солнечном терминале. Господи, какую мы чушь мололи, как чужую про нас прилежно запоминали, как простые ответы из нас вытягивались клещами, сколько чистого света слабые хрусталики не вмещали. Что за имена бились у нас в височной доле, почему мы их вслух не произносили? Сколько мы изучили боли, ничего не узнав о силе. Маялись, потели, пеклись о доме, о капитале, пока были при теле, рожали бы и ваяли, но мы роптали, пересчитывали потери под нарастающий жадный рокот. Ничьей помощи не хотели, не позволяли больное трогать, поднимались в запале, подымать килотонны пыли. Шибко много мы понимали, покуда нас не развоплотили. Так послушай меня, пока не объявлен вылет, пока дух из меня, как стакан кипятка, не вылет, но пейзаж подтаивает, как дым, не рождает эхо. Для меня ничто не было святым, кроме твоего смеха. Он вскипал что-то горькое, обнажив на секунду малость. Я был только тогда и жив, когда ты смеялась.